крутой дорожки горной шел домой барашек черный. И на мостике Карпатом посвечался с белым братом. И сказал барашек белый: «Видишь, вот какое дело? Здесь вдвоем нельзя пройти. Ты стоишь не на пути». И сказал барашек мей: «Ты своем барана мей. Пусть мои отсохнут ноги, не сойду с твоей дороги». Покрутил один рогами, уперся другой ногами. Как рогами не крути, а вдвоем нельзя пройти. Сверху солнышко печет, а внизу река течет. Это речка утром рано.